Не ругайте меня сумасбродно за неверие в ваши заветы. Я всего лишь дитя природы, лишь она будет мною воспета. Оттого не молюсь я иконам, не целую священникам руки. Мне бы лучше в бору сосновом изгонять из души свои муки. Там, где можно простыми словами рассказать, что в душе накопилось, где не нужно особых познаний, чтоб у Бога выпрашивать милость. Так уж вышло, не той я породы, чтобы в храмах молиться часами. Я всего лишь дитя природы, лишь о ней говорю я стихами. Спасибо большое.